نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дорогие наши зрители, дорогие наши братья и сестры, рад вновь вас приветствовать на нашей программе. Надеюсь, что Всевышний Аллах простит нам наши грехи, и просим у Всевышнего Аллаха облегчения нам нашей ноши в обоих мирах. И также просим Всевышнего Аллаха, чтобы Он нам одарил нас правильными, правдивыми знаниями, которые будут полезны для нас в обоих мирах. Дорогие братья и сестры, сегодня мы с вами будем разбирать и говорить, и напоминать друг другу об одном дне, об одной предупреждении Аллаха и Его посланника, который Всевышний Аллах Субханаху ва Тааля нас предупредил и предостерег от дня, которого, что будут в нем расчет. И это является судным днем, последним днем, который Всевышний Аллах о нем много говорит в Коране. Очень много сур из книги Аллаха начинается с именем этого, судного дня. Например, слово «аль-хакка», то есть истина. Аллах Субхану ва Тааля что называет это таким образом, что это день искренне. Или же кияма, воскрешение, киям, то есть воскрешается. Или же аль-кари, Всевышний Аллах рассказывает разными именами, напоминает нам, что о том дне и о страшных известиях, которые будут в том дне. И также Всевышний Аллах очень часто в Коране говорил нам о том, что в судный день, которые отрицали, которые думали, что судный день не наступит, которые думали, что судный день это просто какая-то ложь, что это какие-то там сказки, что это просто придумывают. И Аллах Субхану Тааля говорит, что мы с ними сделали из Самуд или Ад, то есть те народы, которые отвергали своих пророков и считали, что судного дня нету. Судный день является одним из столпов имана, веры. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сделал так, что мы обязаны уверовать в то, что будет судный день. Что люди не думали, что все зло, все, которое они делали, все это зло, несправедливость, нечестие, грех, многобожие, который они делали, останется безнаказанным. Это будет тот день, когда Всевышний Аллах будет отдавать права беззащитного, когда Аллах будет отдавать права сирот, которых ушемляли. Аллах будет отдавать права слабых женщин, которых ушемляли. Всевышний Аллах справедливый, Он будет в том дне защищать всех слабых, которые были в этом мире, и воздаст им то, что они заслуживают. Аллах Субханаху ва Тааля почему нам рассказывает о судном дне? Когда Всевышний Аллах часто рассказывает о чем-то, о каком-то дне, это указывает на величие и на важность этого дня. И Всевышний Аллах также что? Клянется судным днем. Мы знаем, что если Всевышний Аллах чем-то клянется, это значит, что эта вещь является очень важной вещью. Важность судного дня мы с вами начнем разбирать. Первое, то, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, это однажды один из подвижников, из бедуинов, что спросил у пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «О посланник Аллаха, матас-саа, когда будет судный день?» И тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал ему: «Мада адатта лаха, что ты приготовил для этого дня?» И он ответил: «Ничего я не приготовил, кроме как любви к Аллаху и Его посланника, то, что я люблю Аллаха и Его посланника». И пророк сказал, алейхиссалату вассалям: «Это тебя и спасет в этот день». Дорогие братья и сестры, здесь очень важный вопрос пророк саллаллаху алейхи вассалям задал этому
бедуину, который задал у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, спросил про то, что когда будет судный день. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал ему: какая разница, когда она будет, что ты приготовил этому дню? Ты должен готовиться, ты должен бояться этого дня. Если ты не поклоняешься Аллаху, начни поклоняться Аллаху. Если ты причиняешь несправедливость, то начни делать так, чтобы оставить эту несправедливость и вернуть права людей, которых ты ущемлял. И несправедливость по отношению себя. Исправься. И если ты делаешь какие-то грехи, остановись, потому что ты можешь умереть, и все. И Аллах Субхану Тааля отчитает тебя на том, на чем ты умер. В судный день ты воскресишься таким образом. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, в достоверном хадисе, который Абу Хурайра передает, говорит, что люди, на чем люди живут, на каких действиях, деяниях человек живет, на таких деяниях и человек будет оживлен, человек будет воскрешен на этих и деяниях. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, также говорит, что если ты жил все время, да, например, скажем, на грехе, то Аллах Субхану Тааля возьмет тебя на этом грехе, да, то есть ты умрешь на этом грехе. А если ты на этом грехе умрешь, то ты воскресишься на этом и грехе. И на любом деянии, на любых делах, на которых ты умрешь, на тех деяниях ты и воскресишься. И пусть Всевышний Аллах Субхану Тааля сделает нас из числа тех людей, которые будут умирать на том, на чем доволен Аллах Субхану Тааля, или тем, чем Аллах доволен. Дорогие братья, есть признаки судного дня. Мы пока в этом мире, мы должны знать, что признаки судного дня делятся на две части. Есть большинство, 100 признаков и больше где-то, это маленькие признаки судного дня, и большинство из них, или может даже все из них уже исполнились. Да? А есть большие признаки судного дня. И пророк сам говорит, не начнется судный день до тех пор, пока не произойдут эти 10 признаков, да, то есть один из них это то, что Даджаль должен прийти, то, что Иса алейхиссалям должен прийти, Яджудж-Маджудж должно выйти, Махди должен прийти. Это является 10 больших признаков, да. А из мелких признаков это то, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, из пустыни придет полуголый человек, да, бедуин, который пойдет и будет строить высокие дома и будет соревноваться в том, что они будут строить высокие дома. Да, и мы видим, что это уже случилось в наше время. И также очень много хадисов про то, что есть, да, признаки судного дня. Один из признаков судного дня, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, женщины будут как мужчины, мужчины будут как женщины одеваться и будут подражать друг другу. В другом хадисе сказано, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что мужчины будут удовлетворяться мужчинами, женщины будут удовлетворяться женщинами. То есть их станет очень много. В другом хадисе пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, один из признаков судного дня, что в судный день так сильно распространится вот это нечестие, то есть вот это зина, что люди, которые будут совершать зина, будут с друг другом прямо на улицах. И самый лучший человек среди них будет тем, который скажет, не надо здесь делать, идите там за дверью или там спрячьтесь где-то, идите дома себя, то есть не перед глазами людей. То есть они, самый лучший из них будет такой, да, то есть не здесь, а вот там идите, делайте то, что вы хотите. Да, то есть это будет до такой степени, что на земле распространится нечестие, уже будет много несправедливости. Но, в общем, мы знаем, что после того, как придет Даджаль, после того, как придет Махди, в это время же, что выйдет Даджаль. Даджаль это будет человек, который призывает к себе, к поклонению себе, он будет говорить, что он является Богом. Будет долгое время, где-то 2 года по нашему времени, что он будет, все его пребывание будет что где-то 2 года. Потом появится Иса алейхиссалям, и будет война между мусульманами и между войском Даджаля, и Иса алейхиссалям убьет его. И Иса алейхиссалям очистит мир от Яджудж-Маджудж. Яджудж-Маджудж это будут люди, они тоже будут из Бану Адам, они будут из числа людей, но они будут кушать, жрать все, что попадается им. Да, то есть, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорил, что и Даджаль, и они, убегайте от них в горы, или же в Мекку, Медину, да. И Иса алейхиссалям своим взглядом уничтожит их всех, да, то есть он заберется на какую-то высоту и будет вот так смотреть, и докуда дойдет его взор, все вот это место, вот Яджудж-Маджудж, где есть, они все будут умирать. И Аллах очистит землю, потом на земле будет справедливость, определенные годы, там 40 или 50, есть разногласия в годах. Ну, в общем, после смерти Иса алейхиссалям
Махдия, в мире обратно начнется нечестие, зло, и вот так будет продолжаться до того времени, пока солнце не взойдет с другого места, да, то есть не с того, которого он выходит, с другой стороны. И когда солнце не с этого выйдет, все, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит тогда, что уже избавится, что исчезнет, что тауба, то есть тауба человека не будет приниматься. Сейчас мы, альхамдулилля, можем таубу делать, можем каяться. Но в то время, как появится, все, человека уже тауба исчезнет, и человек не будет уже из тех, которые что может покаяться. Аллах не будет принимать покаяние после того, как солнце выйдет с другой стороны. И вот так будут определенные что признаки судного дня есть. Потом Аллах Субхану ва Тааля отправит какой-то рих, ветер, и умрут все верующие люди, только верующие. Аллах не будет показывать судный день верующим людям. И потом начнется судный день. Ничего не останется на земле. Земля начнется так сильно трясти в судный день, что люди скажут, что это с землей происходит. Сильно начнет трясти. И все, что в земле было, она выйдет. Все. Горы встанут и станут как вата, как вата. Она станет такой легкой, она исчезнет. Небеса вот так раскалываться, и будут, что ангелы оттуда спускаться. И будут, что уничтожаться. Все будет, все, деревья, вода, все уничтожится, исчезнет. И земля вытащит внутри себя все, что люди закопали в ней. Золото, тела людей, все выйдет оттуда. То есть до такой степени это что будет содрогаться, да? И потом земля что вытащит свой гнев на людей. После этого Аллах Субхану ва Тааля будет звучаться в рог, и все живое умрет. Все живое, да? Все ангелы, все живое умрет, и останется только Всевышний Аллах. И тогда Всевышний Аллах встанет и будет кричать, будет говорить, где правители, где, которые говорили Фираун, то есть Карун, Хаман, он начнет вот это кричать и говорит, где они? Он станет со своего трона и будет что? Возвеличивать себя, да, то есть и это и указывает этот хадис на то, что кроме Всевышнего Аллаха ничего не вечно. И не надо верить в что-то помимо Всевышнего Аллаха и надеяться на то, что что-то тебя защитит от наказания Аллаха Субхану ва Тааля. После того, как это все случится, Всевышний Аллах обратно, да, то есть подует этот в рог, и все оживятся заново, все люди, и выйдут из земли, и все будут идти в то место, где будет, что на ту землю, где будет где будет судный день, да, то есть где будет происходить судный день. И в одном из хадисов сказано, что первый человек, который будет оживлен, воскрешен, это будет пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. После того, как он воскресится, первое, что он сделает, он поднимет руки и скажет: «О Аллах, говорит, сегодня я не буду просить у тебя не буду просить у тебя про свою дочку Фатиму, и не буду просить у тебя про свою жену Хаджиджу, я буду просить у тебя про свою умму. Уммати, уммати». Он будет говорить: моя умма, о Аллах. И Аллах ему ответит: ты говоришь моя умма, а я говорю мое милосердие, мое рахма, да, рахмати. Он будет говорить милость Аллаха, да. И Аллах Субхану ва Тааля даст пророку, успокоит его тем, что он помилует его умму, простит его умме, его общине, да. То есть смотрите милость пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, любовь пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, к его умме. После этого люди все пойдут на ту землю, где будет судный день, и они будут там стоять, судный день. Они будут там стоять все, ждать, пока Аллах Субханаху ва Тааля начнет судный день. И ученые говорят, что судный день будет где-то 50 тысяч лет, да? Как сказано в одном из хадисов, да? Что 50 тысяч лет. То есть это один день, который что будет продолжаться как 50 тысяч лет. И люди будут до такой степени уставать, что они будут стоять, что будут тонуть в своих потах, потому что солнце будет очень близко стоять. Аллах говорит, что солнце будет как на миль, да? Миль – это обычная миль, которую мы знаем, или же миль, которую арабы называют то, чем они вот глаза, да, красили. Они вот это назывались. То есть в любом случае это будет очень близко. Да? Мы знаем, что если солнце приблизится к нам даже там малюсенькую, да, несколько сантиметров, мы все обожжемся здесь. Потому что Аллах Субхану ва Тааля очень мудрым образом контролирует свою вот эту землю, вот это все, да, то есть Вселенную, как Он это контролирует. Да?
Также Всевышний Аллах Субхану Тааля, после того, как люди будут сильно уставать от того, что они так долго стояли, и сильно будут уставать, они уже будут бояться от того, что все, уже от того, что они так долго ждут, что они исчезнут, погибнут, и они начнут искать выход из положения. Они будут говорить: давайте мы все пойдем к Отцу человечества, он наш Отец, он же должен нам помочь. И все пойдут к Адаму, алейхиссалям. Все выйдут и пойдут к Адаму, алейхиссалям, и Адам, алейхиссалям, им откажет. То есть они пойдут заступничеством, чтобы судный день начался. Не потому, чтобы Аллах их просил, а просто, чтобы начался судный день. Они просто, чтобы не ждали. То есть ждать это будет такое мучение. И тогда Адам, алейхиссалям, скажет: нет, у меня есть свой грех, своя ошибка, и я до сих пор за этот грех боюсь, так как Аллах сегодня злой, так никогда он не будет злым. И также пошли ко всем пророкам, Нуху, Ибрагиму, и каждый из них приводил какую-то отмазку и говорил, что наши грехи есть, и мы не будем сегодня это делать, просить за кого-либо, кроме как себя. Потом очередь пришла к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и пророк, саллаллаху алейхи вассалям, пошел, заступился перед Аллахом Субхану Тааля за них, и Аллах Субхану Тааля начал судный день. Запомните, что заступничество пророка бывает две заступничества. Да? Одно заступничество, он заступается что? За амма валь хасса есть. Амма, который он заступается за всех людей, а хасса это только он заступается за свою умму. То, что за свою умму, только за мусульман, чтобы Аллах простил их грехи, чтобы Аллах вывел их из ада. Да? То есть, и про судный день очень много хадисов. Один из хадисов, что когда судный день будут людей гнать от толпу людей, будут ангелы что гнать в ад, да, будут выбрасывать, чтобы их в огонь. И тогда пророк сам увидит, что на их теле есть что знак, да, что они являются из его общины, что они являются мусульманинами. И пророк сам скажет: остановитесь, это моя умма, куда вы ошиблись? И ангелы скажут: о посланник Аллаха, ты не знаешь, что они делали после твоей смерти? Как они искажали твою религию, как они говорили то, что ты не говорил, как они делали то, что ты не делал, как они наговаривали на Аллаха. И пророк сам захочет остановить их, но они остановят пророка, скажут: нет, грешники не должны отбить свое наказание. То есть до такой степени, что кто что заслужил в судный день, он это найдет. И никто не избавится от Аллаха. И Аллах Субхану Тааля говорит в Коране, что тот день будут родители убегать от своих детей, а дети будут от своих родителей. Кто кому несправедливость причинил. Вы представьте себе, как родитель может оставить своих детей и убегать от них. Потому что они будут бояться, что он сейчас будет спрашивать: а почему вы мне не сказали, у меня есть на тебя право. Брат от брата, родственники, которые все будут от друг друга убегать. Поэтому лучше в этом мире разобраться со своими проблемами между людьми. Да? Потому что если человек, у кого-то будет долг на тебя, то он не простит тебе в судный день. Он не сможет простить от страха перед наказанием Аллаха. Он будет говорить: нет, пусть лучше мои грехи отдадут ему, или же отдадут его хорошие дела мне, чтобы я не наказался. То есть он будет искать малейшие свои права у кого-то. И поэтому пророк сам сказал, что в судный день человек, который делал риба, сквернословил, или же оскорблял, или же обижал кого-то, или же делал за чьей-то спиной разговаривал, Аллах Субхану Тааля будет брать из его хороших дел и отдавать кому? Будет брать из его хороших дел и отдавать тому, да, которому он риба делал, до тех пор, пока что права не уравняются. Да? И по этой причине Всевышний Аллах в судный день будет творить справедливость. Да? И также, как мы сказали, что Всевышний Аллах будет, как он зол в судный день, так он и будет что? Милосердный, то есть милостливый. Его милость и его злость будет очень сильная. И до такой степени некоторые мухаддисы говорят, что будет сильная милость, что Всевышний Аллах будет так прощать сильно, что даже шайтан, иблис, будет думать, что сейчас Аллах может и его простить. А мы знаем, что шайтана Аллах никогда не простит. Один из хадисов, где говорится, что однажды один человек придет в судный день, и у него будет очень много грехов, но не будет ни одного хорошего дела, и Аллах скажет ему: ну иди, раз ты сделал столько грехов, иди тогда, отвезите его в ад. И он будет вот так оборачиваться сзади, то есть голова его будет сзади стоять и смотреть вот так в сторону, где идет голос Всевышнего Аллаха. И он будет стоять, и Всевышний Аллах, он будет оборачиваться назад все время, да? И Всевышний Аллах будет говорить: остановитесь, почему ты оборачиваешься назад? И он говорит: я не ожидал, говорит, этого. И Всевышний Аллах говорит: а чего ты не ожидал? Чего ты ожидал тогда? А что ты ожидал? Он говорит: я ожидал от тебя твою милость и твое прощение, говорит. И Всевышний Аллах говорит: тогда я тебя прощаю. И прощает ему.
Представьте себе, ты человек, милость Аллаха, да, то есть как ты думаешь об Аллахе? Думай о Аллахе, что Аллах милостливый, Он прощающий, Он дарующий. Также и человек должен в этом мире думать об Аллахе, что Аллах прощающий, милостливый и дарующий, что Он может подарить тебе имущество. Не думай, что Аллах мне не даст, а Ему дал. Нет. Аллах Субхану Тааля тебе тоже может дать. Аллах тебе тоже может дать шифа, Аллах тебе тоже может дать детей. Думай о том, что Аллах Субхану Тааля тебе не оставит просто так. И есть другой хадис, где один человек придет, и у него будет очень много грехов, да, несколько миров, да, которые будут тяжелыми, да, как железными, да, и будут стоять в одной чаше весов. И скажут, теперь приведите его хорошие дела, и придет один листок. Один листок, на котором будет написано «Ля иляха илля-Аллах», и поставят, и это его перевесит, и Аллах Субхану Тааля его простит тоже. Да, то есть запомните, дорогие братья и сестры, что все маленькое дело, которое даже ты делал, Аллах Субхану Тааля тебе напомнит в судный день. Не забывай о том, что есть судный день. И это тот день, к которому мы в этом мире должны готовиться. Мы не должны строить там, и ходить, зарабатывать деньги, думать о мирском, а именно должны готовиться к этому дню. Большую часть нашего времени мы должны отдать именно к тому, что мы будем готовиться к Аллаху, к религии Аллаха, и будем готовиться, чтобы встретиться со Всевышним Аллахом Субханаху ва Тааля. Это было вкратце рассказ о судном дне и как будет судный день происходить. Пусть Всевышний Аллах упасет и убережет нас от судного дня, от мучения судного дня. Пусть Всевышний Аллах спасет нас и убережет нас от мучений, которые будут происходить в судном дне. И просим у Всевышнего Аллаха благополучия, и просим Всевышнего Аллаха, чтобы Всевышний Аллах защитил нас от зла этого и того мира, и научил нас полезным знаниям, которые защитят нас от наказаний. На этом наш урок подходит к концу. Прошу Всевышнего Аллаха благополучия для нас и для вас. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي